Встретить Новый год перед камином, что может быть уютнее? Но что если праздник совсем близко, а единственное украшение – это коты? Убираем пушистого и заполняем пустоту елочной гирляндой. Ветки распушаем. Для любителей запаха хвои можно взять за основу натуральные украшения. Теперь очередь за ламповыми гирляндами. Пусть они обвивают каждую веточку. Новогодний антураж добавит предметы, связанные с праздником. Не лишним будут и ароматные свечи. Главное в этом деле выдержать единый стиль. Мы используем классическую новогоднюю гамму оттенков – красный и зеленый, а праздничный эффект усилит позолота. С ветками хвои отлично сочетаются ягоды рябины. Немного природного стиля добавят и шишки. Небрежно разбрасываем елочные шары, цепляем нарядный бант и последний штрих – пара секунд, и вот они, морозные хлопья снега. Зажигаем свечи, выключаем свет. Портал для Деда Мороза готов. Праздничное настроение загрузилось на 80%, остальные 20% за подарками.